Как вы сегодняшний матч? Двоякое впечатление. Первая половина и вторая половина. Первая половина я очень доволен действиями команды. Слава Богу, в достучались до них и переломили игру. Вы видели, довольно-таки интересная игра была с точки зрения как зрителей, и как для меня, как тренера, я думаю, что и для моего оппонента то же самое. Поэтому Оцениваю как последний экзамен перед началом чемпионата. Это последняя была проверка игроков, последняя проверка, правильно, на правильном ли мы пути или нет. И все ближе чемпионат, через 6 дней мы стартуем, и поэтому хотелось проверить. И очень благодарен зрителям, которые пришли, не ожидал, что столько будет зрителей на товарищескую игру. А и правильно или все-таки вы, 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 вы хотели посмотреть или правильно? <мотых> <мотых> Очень над многим надо работать. Мне не понравилось действие некоторых игроков. Будет серьезный разговор с ними и будут определенные выводы. В целом, какая картина команды готовности к чемпионату? Первая половина меня насторожила очень. Мы растерялись под защитой Львова. Они навязали нам игру, ну, жесткую достаточно. И я увидел, что мы не готовы к такой защите. Потом мы поменяли и при, приноровились к этой защите. Но ну, есть хороший материал для размышления. Хорошо, что такая игра получилась очков-очко э, очко до последней секунды. Поэтому я доволен. Что выиграли, я доволен второй половиной. Будут ли изменения в составе еще? Я думаю, что будут. Сейчас рано говорить, но я думаю, что до отъезда в Черкас вы, вы о них узнаете.